Єдина форма довіри, яку без грошей не виправдати. Діти наше все, здорові діти, наш життєвий скарб. Ми вітання. отже сьогодні, середа, 23 квітня, 13.20 І на телеканалі Київ для вас традиційно у цій порі. Програма громадська приймальня. На початку детально про сьогоднішні теми. Звертаю вашу увагу у другому блоці. Будемо говорити про вроджений вивих стигна, аномальний розвиток суглоба. Отже, такою буде тема розмови з лікарем. У другому блоці не пропустіть і вже готуйте свої запитання. У корисних порадах варто. Знати перша невідкладна до лікарська допомога при кровотечі. Ну розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Проблемні кредити: хто скільки, кому і чому саме про це сьогодні? Піде мова за мить. Розпочинаємо. Що робити, якщо немає грошей платити за борг по кредиту банку. В Наші дні це питання актуальне як ніколи. Отже, ви взяли кредиту банку або іншої кредитну організацію. Однак, через деякий час розумієте, що не можете його виплачувати. Що ж буде далі? Їсть у нашій студії Євген Лосовський, генеральний директор юридичної фірми 223-09-71. З огляду на те, що тема кредитів є однією з найактуальніших, вже дуже прошу звертаю увагу, вже телефонуйте. Лінії маємо вільні. Редактори готові приймати ваші дзвінки. Прошу 223 Ноль пане Євген, рада вас завжди бачити. Здравствуйте, дякую, ви. що знайшли а, час а, саме сьогодні поговорити на таку важливу тему. Чому її сьогодні сьогодні піднімаємо? Тому що останнім часом, коли у нас у студії були колеги ваші, так адвокати, юристи. До нас постоянно телефонуют по кредитам. Здавалось бы так, 2008 был складный, 2009. Сейчас еще сложнее. Складный вик, так? Конечно. Для кредитных... тех, кто брал кредиты, это ну, уже складно, да? Вы знаете, много лет в свое время руководил подразделениями uh -huh, uh -huh. в главных офисах банка по возврату проблемных активов uh -huh. в свое время и, в принципе, начинал работу по созданию методик по возврату. Поэтому могу говорить не только предметно, и конкретно ситуации, потому что я их видел годами и очень с многими клиентами лично общался, там, кроме своих работников. Но на самом деле ситуация не только она усугубилась, потому что с восьмого года, с так называемого кризиса, угу. многие клиенты и граждане до сих пор и не вышли до этого момента, до осени, потому что были реструктуризированы тогда большие суммы долгов, соответственно. И, как мы понимаем, тогда кредиты брались на 10, на 15, на 20 лет под ипотеку, покупку жилья, и они до сих пор не закрыты. А уровень, Шедусь, да? Конечно. А уровень проблемных активов в кредитном портфеле банка, он на самом деле самом деле, как ни грустно, он растет. Но он растет отнюдь не из-за того, что люди не хотят, есть, так сказать, политическая, экономическая составляющая, да. Здесь больше, при все, что случилось политическая составляющая в стране, да, здесь больше экономическая составляющая, потому что граждане у нас в основном порядочные люди, и они просто не могут платить. И самая большая беда в другом. Очень важно в понимании проблемного кредита, когда человек берет какой-то кредит и берет, например, там, машину в залог, да, и, ну, на покупку автомобиля. Нужно четко понимать, когда стоимость актива еще не превысила суммы долга. Тогда у вас еще шанс есть закрыть вопрос, отдать актив, ну или на торгах продать, или отдать в погашение долга, и таким образом разойтись с банком. Но самое страшное, и тогда у вас нет претензий на ваше остальное mm -hmm. имущество, на благосостояние ваших близких финансовых поручителей, самое страшное, когда стоимость актива, например, автомобиля уже существенно ниже. Чем ваш долг с пеней, с суммами процентов? И вы представьте ситуацию, когда автомобиль стоит 100 тысяч гривен, mm -hmm. а через 4 года сумма задолженности составляет 270 тысяч гривен. Из них еще это только по процентам и по телу там, начисленным санкциям. Еще пеня, проценты. Поэтому очень важно мониторить и понимать, что Рубикон может быть перееден. Буквально в какой-то месяц, когда пошел на вал, и поверьте, что практически, если не зря говорят, что там безнадежные кредиты в банках классифицируются, там 3 месяца, 6, 12, нужно четко понимать: вот много лет работая с этим лично. Если вы 3 месяца уже не платите кредит, вот с точки зрения там, статистики, да, Далі вам його ну, вернути, стане катастрофічно. Слабіше, так? Ви зазначили, що ну ви знаєте, як дійсно люди до вас зверталися, клієнти для того, щоб ви допомогли в питанні повернень, ну як повернути да. кредит. Ми всі знаємо таке поняття, як розструктуризація. Багато хто дійсно звертається до банків. Ми зараз вам буду, буду і я ставити запитання, і вже у нас і до Ми такі конкретні історії. Конечно, Можливо, сьогодні буду, буду вам дуже вдячна. Да. Якщо допоможете, хоча б кілька історій. Магалітці, я буду рад, конечно. так. Прошу говоріть в ефірі. Алло. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Звонит вам Александр. Очень приятно. Как-то три года назад я в приватбанке взял кредит в размере 3000 гривен. Значит, дело в том, что я брал кредит для поездки на слет, это было перед июнем месяца. Вот. И поехал на барки слет, я разбился, и попал в аварию и потерял зрение, то есть стал инвалидом. Вот, то есть на один глаз я вообще ничего не вижу. Когда мне начали звонить сотрудники банка, приват, но они звонили уже не из Белой церкви, где я брал, а звонили из Днепропетровска. Я им объяснил ситуацию, они сказали, что их это ничего не волнует, вы идите в банк, платите, мол, и разговоров нет, иначе будут у вас большие неприятности. Пытаясь с ними связаться... А это было дело. Они просто присылали смс и угрожали, что они отберут квартиру, все, и звонили моей еще матери, там, где я прописан. И тоже говорили то же самое. Ситуация. Вот. И вот что мне вы в этой ситуации сделать. Мы... Я не собираюсь им платить, потому что они не будут платить страховку. Я им говорю, что вы страховку, которую я когда я брал эти деньги. Вот. Я говорю, возьмите, погасите этот долг, и мне не надо еще два больше. Так, зразумела, дякую, мы 223 09 2230971. Лейла, Лейла, однозначно, уважаемые мои сограждане, однозначно ситуация 80, наверное, 70 по ритейлу, так называемому, по розничному кредитованию, угу. вот такие 3-5 тысяч гривен. И самое важное, что когда вы берете, я много раз когда-то это говорил, и в кредитном союзе или в банке возьмите, пожалуйста, калькулятор для начала, потому что процентная ставка, из понимаете, рабочая, угу. эффективная процентная ставка, которая включает в себя все суммы, и она не будет, если вы внимательно почитаете, там 1% за администрирование долга, 1% за страхование. И в итоге вы выйдете на ставку отнюдь не в 15-25 годовых, она выкатится арифметически там в 40-45, а может быть и в 60. Поэтому, но, ответ на вопрос, конечно, в данном случае кредитные отношения, как говорят в Америке, это одни из самых жестоких отношений, это иногда жестче, чем война. В войне ты понимаешь, что бывает окончания войны. В кредитных отношениях часто окончания нет. Но вот здесь очень важен в свое время закон про банкротство физических лиц, нет на самом деле сегодня до конца не урегулирован механизм, угу. правильный. Поверьте, для банков тоже очень важно не иметь долги, которые висят на балансе банка. Кстати, очень многие банки понимают, что вернуть долг невозможно, но они его и списать не могут, потому что закон про подотвращение, пробудку, предприятие, он не позволяет банку начисленные проценты проценты списать для этого может быть только отсутствие там какого-либо имущества полностью, не дай бог смерть пузычальника, только в данном случае. Поэтому здесь конкретный совет следующий: у вас путь один, у вас уже начислены проценты и банк просто так их не скасует. Поэтому необходимо идти в банк, говорить о так называемой реструктуризации, про сокращение пени которая была начи... она вне системно начисляется, ее спасовать проще. Так история, так, сдавалась бы, такая история. Это страшная история. Сумму, С а Трех тысяч затягнулося... за 3-4 года может э, выйти там еще 50, понимаете? Потому еще э, из э, и... подвина ставка НБУ, которая начисляется, там пеня, потом угу. начисленные проценты в среднем 25-30, да, поэтому э, вывод один, только реструктуризация, списание пени, но это все должно быть, уважаемый наш слушатель, проведено решением кредитного комитета, и я отнюдь не собираюсь в репутациях банка, но часто сотрудники говорят, давайте вы погасите эту часть, а мы там вопрос решим. Нет, mm -hmm. как человек, который много лет заходился в кредитном комитете банка, вам необходимо решение кредитного комитета по вашей заявке, что в случае, если вы сделаете это, это и это, вам будет скосовано. Но нужно помнить следующее пеню всегда скосовать легче. И когда вам говорят, что мы вам и проценты скосуем, это сложнее. Для этого должно быть обоснование. Но если вы покажете, что у вас имущество как таковое отсутствует, и у вас нет платежеспособности, в принципе, это является основанием для кредитного комитета. Говорим о порядочности, когда человек реально говорит, нет у меня денег, да? В принципі, Подивіться, ну, але будуть. для такої фінансової установи, як банк або ну кредитний да. союз, ми в принципі не розділяємо. Бо мені таке враження, що знаєте, і досить велика кількість банків у нас, але у нас така сама велика кількість кредитних якихось спілок, які постійно з'являються, які зникають, які з'являються. І от для таких структур фінансових для них же, а, перепрошую, але такі речі, як інвалідність, втрати такої частини здоров'я для них не грають жодної ролі. Я вам скажу ну, чеснокретних в вопрос здоров'я як. таковой человек, который я уже сейчас буду mm -hmm. говорить, знаете, о полном э -э объективизме, да. Когда вы берете деньги, вы однозначно определяете свои риски и несете свои риски по возврату данных денег и последствия. То есть имущество, принудительное взыскание, соответственно, что вы можете, поэтому и банки сейчас страхуют здоровье или жизнь. В данном случае клиента. Поэтому, если было бы страхование там по здоровью, то, соответственно, страховая сумма пошла бы там на погашение. А тут как была. Ну тут мы просто спрашиваем. Вот, вот что весьма было. да. Поэтому mm -hmm. здесь очень важно понимать, и как. Но важно другое. Надо вовремя уведомлять. Если случился такой факт, банк должен понимать mm -hmm. о бесперспективности начисления. Потому что закончу еще для граждан банку сумма начисленных процентов, которые невозможны к також не надо, потому что он не является реальным, они увеличивают баланс и налоговые отчисления. Поэтому нельзя говорить о том, что банкрат начислением. Он их не может часто остановить. Есть что-то звонить, прошу его в эфире. Алло. Да? Говорить в эфире, прошу. Алло, добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Э, скажите, пожалуйста, у меня помер сын, но у него остались кредит. Э, мы должны платить за него, батьки. Або Ви вступили так. в право власності на спадщину. Ви стали спадкоємцями? Чи хто від сина отримав все те, що сьогодні? Він... Ніхто ще не отримав, він помер дві неділі назад. І такий вопрос, так. так. а що знаходилось в залогі під даний кредит? Що... Ні, нічого, там невеликі суми, але... ну скажіть, будь ласка, у вас він просто взяв кредит, но в залог. Квартира, нічого дом, нічого не давав? Нічого ні, не давав. Нічого. ні, ні, не було. Ну, він, одна... він не одружений, ні, діти в нього. Одружений, є? Одружений, одружений. Не одружений. В данном случае, скажите, пожалуйста, а жена являлась поручителем по кредиту? О. Не являлась. Такие, может, невеличкие суммы Ну, скажу вам более то, к счастью, законодательство предполагает ответственность лица до его, скажем так, смерти. Mm -hmm. поэтому когда человек умирает э, и, соответственно, когда не было ипотеки чего-либо там квартиры под кредит, ну, соответственно, обеспечение, то понятно, если жена не являлась финансовым поручителем по данному кредиту, то понятно, что долговые обязательства на родных и близких не переходят. А если жена, дружина вступают в право властности на спадок и вот. а мы же знаете, я как наглушаю, вот, цитата из закона, что, когда мы отримуем права, то мы еще и обовязываем. Вот и... мы сейчас хочу продолжить. Хочу. То есть, если не было ипотеки, Прямого стягнення не буде, але якщо в даному випадку заборгованість, інтересний вопрос, якщо да? він був учасником власності там в якомусь майні. Например, да, то в принципе может финансовое учреждение mm -hmm. стягнуто, але, но нужно выделить эту часть. Это отдельная процедура, весьма сложная. И главное, что если даже супруга что-либо покупала в этот момент, когда они проживали вместе, то нужно выделить его часть в судебном порядке. Только после этого можно э, в данном mm -hmm. случае реализовать данное имущество. Процедура достаточно сложная. То есть если суммы небольшие, то, я скажу по зыска, да, там, смысла в данном случае ну, финансовому учреждению заниматься этим нет. Но если сумма достаточно весома... Я так думаю, что не дуже. Судя с того, что мы слышали, я думаю, может там какие-то брала, знаете, на вот. телефон. Ну, в данном случае рассчитывать был, на там. то, что если было какое-либо имуществе mm -hmm. кто-то вступит в права наследования, а потом выделять mm -hmm. часть его, если оно не было на нем зарегистрировано. Ну, как бывает, супруга купила mm -hmm. в браке, но на ней зарегистрировано, Как определить мужа? Где его доля? Мы же ее должны выделить не только виртуально, но и в натуре. Пол комнаты 20 метров здесь, туалет 18 метров здесь, кухня там. Это выделение в натуре. Тогда вы точно знаете, за что вы отвечаете. А пока вы просто співвласник, неможливо свернуть стягнення на ту часть, яка не выделена. Тому необходимо выделять. Если вы что-либо покупаете или определяете, должно быть выделение в натуре. у нас, мы сегодня подняли тему, у нас достаточно хороший будут дозвонивач. Я не знаю, чи дивиться, он сейчас зараз. Нам телефоновал дядя, Я Наскільки ми зрозуміли, і говорив про свого племінника і про свого брата. Брат е, мав для того, щоб відкрити власне підприємство, взяв досить суттєву суму. Підприємство на сьогодні багато років тому підприємство продовжує і успішно потужно працювати. Він є власником, але е, з ним сталася біда. Він захворів. Ну ми не чули це не є важливо, але він нині знаходиться в Ізраїлі на лікуванні. Ця людина, власник цього підприємства, який взяв борг. Син не проти виплачувати, але він хоче стати, скажімо так, отримати право власності. Він не проти, і батько не проти. Але чомусь там якась ситуація була з банком, що банк ну ніби не хоче борг переписати на сина. Абсолютно, якщо я, якщо я скажу, може така історітні. Чи... Але така історія син не проти. Він хоче забрати борг батька, бо там і досить сума. А, зрозуміло, що з батьками так розумію, історія Хороший може... За що зад... робити? Лила, ви шикарно задали вопрос, воно чи очень... часто возникает. Но я вам могу сказать, что перевод долга, как таковый угу. выговорится, это отдельная кредитная операция. И если банк кому-либо когда-либо выдал кредит, то он его выдал на основании техники экономического обоснования, угу. заявки, целевого использования, финансового показателя, что данный человек мог получить. Потому что банк, когда выдает кредит, он его распределяет в определенную категорию кредита. Стандартный, субстандартный, угу. подконтрольный. И формирует по ним резервы. Поэтому если гражданин, который берет, или юридическое лицо, не соответствует финансово состояние баланса, чтобы разместить стандартную группу и не формировать еще резервы по этой операции, то ему его не дадут. А если ему дали, и он подошел под техническое финансовое состояние для этого банка, то когда любой человек, сын, хочет, например, в данном случае, Взять ну, корпоративные права, да, и, то есть, образно говоря, стать заемщиком, да, mm -hmm. поменять mm -hmm. сторону, то банк может не согласиться, потому что это отдельная кредитная операция, которая проводится решением кредитного комитета банка. И если сын не может показать свое финансовое состояние такое, как был у отца, то кредитная операция mm -hmm. никогда не будет завершена. Поэтому этот вопрос не должен рассматриваться как какой-то косвенно-поточный это отдельная кредитная, операция. точно так как ему выдавали кредит, вот точно так и будет рассматриваться операция по изменению заемщика по договору, понимаете? Поэтому ну, рассчитывать... такие запытания было на Это частая и... проблема бывает в связи с тем, что кто-то куда-то выезжает, кто-то mm -hmm. меняет mm -hmm. что-либо, но для банка это отнюдь не обязательная операция. Банк может не согласиться, и он имеет на это полное право. Насиливатель звонит, прошу, будь ласка, вы в эфире. Алло, добрый день. Добрый день. Uh, смотрите, у меня был кредит, кредитная карточка в УниКредитбанке, если да. вы знаете, был такой. А сейчас Уникрадбанк свои акции продал Укрсоцбанку. А после этого Укрсоцбанк передал дело в ну, передал дело в коллекторскую компанию. То есть как бы они прислали письмо, что выплачивают там за 10 месяцев. А я хотел бы узнать, не будете, потом вини после этого еще какой-то придумай. А скажите, пожалуйста, а долг был по карте, по кредитной карте? Кредитная карточка у них кредит банк. Да, да, банк. Да неважливо, какой банк. Вас запытывают и другие у вас долг банк. был по кредитной карте сформирован? Да, да. Правильно? Да, да. В какой сумме? 80 гривен. А вас уведомляли о том, что будет ваш долг передан другой стороне коллекторской? Компании? Они, они поведомляли, но они прислали письмо на место прописки, но там никто не проживает. Просто. Но тем не менее вы там были зарегистрированы. Да, я по поиске, да. Зарегистрирован, но письмо, mm -hmm. то есть я не получил. Я уже когда приехал в Киев, как бы uh -huh. пополнять карточку там нужно... Тут банк да, заработал все за правильно. Ну я так, учила, да. я могу да. по-честному. Да, да, все, по все да. понятно, сейчас Дякую, ответим. Спасибо. Дякую, приймем еще один звонок, тому прошу, телефонуйте, если необходимо. Суть банк в одном, поступил, скажем так, видно до прав. Дело до в том, что клиент банка, который показывает свои данные, где он зарегистрирован, обязан, mm -hmm. как правило, по договору на обслуживание кредитного договора уведомлять об изменении своего места проживания или регистрации. Поэтому в данном случае я не вижу письмо, но если банк уведомил по тем документам, были, которые указаны в договоре на mm -hmm. обслуживание, там кредитной карточки, договор кредитный, поэтому банк свои обязательства выполнил. Он уведомил наверняка о том, что вас существует долг в случае, если он не будет погашен, мы передадим, э, уступим право требования другому лицу по законодательству это возможно. Единственное, что как таковой это не коллекторская компания, гражданским кодексом разрешено уступать право требования, это придумали вот на такое слово коллекторская компания. А по сути с долгами работали всегда. Единственно можете быть э, сравнительно спокойные, потому что возвращать долг часто это очень длительная и достаточно серьезная процедура, поэтому всегда легче иногда погасить, чем бороться, скажем так, за его. Так, если будет звонить, ради будем еще чути, прошу. Едет звоночек. Говори, будь ласка, в эфире. А доброго дня, меня зовут Татьяна. Дуже приятно. Три я взяла кредит и 4%. відсотки. Кредитная картка. А через них выявилось, что кредит уже 5 відсотків. Мне просто не это законно. Так, спасибо. Но прежде всего, конечно, для меня я кредит по 4%. Я так подозреваю, что там далеко не 4 не 5%, потому что это весьма небольшой процент, скажем так. Но есть договор, который определяется, соответственно, сумма э, процентов, которые вы обязаны платить. Без... Э, по согласованию с клиентом в данном случае самой процентной ставки, конечно, нельзя. Но есть ряд, мы, к сожалению, сейчас не видим этого договора, на что наш клиент дает разрешение в данном случае финансовой mm -hmm. организации повышать или понижать без какого-либо согласия, потому что если клиент указывает и подписывает под пунктом, что банк в случае изменения кредитно-политики Национального банка Украины, стоимости ресурсов, депозитов, ну и тому подобное, будет поднимать процентную ставку, по собственному клиент дает согласие. Mm -hmm. Поэтому, если вы четко видите в кредитном договоре, что там только за взаимную сгоду и сторин, то есть шляхом подписания додатковые угоды, то дится это один вопрос, но если вы дали право банку повышать процентные ставки, то, что мы видели неоднократно, здесь бороться будет достаточно сложно. Но тем не менее обратите внимание, мне кажется, 4-5% хочется мало... верить. Но, ну, так, всякий, всякий но... смотрите, чтобы дальше в данном посчитайте mm -hmm. все расходы по данному кредитному договору, все с калькулятором, там, администрирование кредита, сопровождение, страхование, э, обслуживание ежемесячное. Mm -hmm. В итоге у вас получится называется эффективная работа. Так, число, едут звонить. Прошу говоріть в ефірі. Алло, доброго дня. Говоріть, говоріть так. Доброго дня, Батько Мага Людмила. Хотіла поставити вам тебе прямо таке запитання. У мене нещодавно помер батько і на нього був кредит 10 тисяч гривень. Я б ним не проживала. У право власності буду вступати я на спадщину. Але я, наприклад, розведена, проживаю без чоловіка, і в мене дитинки 4 роки. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, цей кредит змусять мене виплачувати, хоча б це відсотки, можуть бути зняті з цього кредиту. Здесь, э... Уважаемый мой слушатель, здесь проблема в другом. Кредит вас выплачивать никто не может заставить, потому что вы не являлись заемщиком, вы не сторона по договору, если вы не являлись еще и поручителем по данному кредиту. Но, Отсюда, да, но тем не менее, если в данном случае в залогом существовало имущество гражданина, которое вы будете mm -hmm. в данном случае mm -hmm. получать и пытаться получить, потому что на него может быть э, в реестре из обороны, соответственно, вы не сможете этого там, реализовать. Реализовать, то здесь, конечно, возму... ну, возникнут слово ⁇ кредит вас никто не заставит гасить ⁇ а вот за счет имущества в данном случае оно может быть в ипотеке. Но если учитывать 10 тысяч гривен, вряд ли там имущество в ипотеке, хотя и такое бывает. Поверьте, некоторые граждане не дают под кредит 10 тысяч гривен, когда имущество квартиру стоимостью 50 тысяч долларов или 60. Поэтому все должно быть паритетно. Ну, я не думаю, що в даному випадку будуть якісь ліба сложності. Надіюсь, на это. так, шановні глядачі. Час вичерпано. Звертаю вашу увагу, що рівно десь за місяць ми знову запросимо у студію пана Євгена Лосовського. Ми продовжимо цю тему. Тому єдине, що звертаю увагу, вже з'явилася на ваших екранах електронна скринька. Пишіть свої запитання. Ми будемо одночасно і дзвінки приймати і в прямому ефірі. вже на документи, що сканіруємо. Я і... про просто... це да, да. Євгене, Завжди ви як відчувати. Завжди прошу. Якщо якісь додатки, якісь документи, відскануйте. Щоб не можна бійтеся бувати. ні. Ви ж розумієте, що ми будемо для вас, у нас буде детальна інформація, Будь ласка, надсилайте, якщо є така необхідність, зокрема, договір, про який ми сьогодні чули, бо у нас наочно, правда, Ви подивилися 4-5 наскільки Скажу, це дійсно випадки, що я не знаю, У некоторых вопросах уголовные вопросы. Да? Там, например, там, в прокуратурі, Да, ми ж конкретно бачимо і працюємо здесь с людьми. ми сразу дадим вам конкретні відповіді. Вашим Тому, будь ласка, чекаємо. А, вам сьогодні дуже дякую Спасибо. До зустрічі. А я всім гражданам що желаю. желає долгов і щасливої життя. <клес> Євген Лисовський, генеральний директор юридичної фірми, був гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку. Останнім часом лікарі все краще справляються із завданням виявлення та усунення вроджених патологій ще під час перебування малюка в утробі матері, але досі існують проблеми, про наявність яких може дізнатися. Тільки після народження дитини. Ну, одна з таких проблем це вродження вивих стегна, про який поговоримо в следующем блоке. Не промикайте.